Завелась эта Дайтона Дymото, залил топливо, подключил аккумулятор, все, работает. Это 125 кубовый из двигателя. Сейчас надо, чтобы он прогрелся хорошенечко, сработал тот вентилятор с водяным охлаждением двигателя. Такая вот Дайтона, продолжает дальше собирать. Еще надо будет, сейчас в багажничке прикручу. И все, в принципе, проверю давление шина. И все, будет готово. Так выглядит он уже готовый. Сиденье поставлю и все. Сейчас заведу. Все, в принципе.